У нас пропагандируется одна точка зрения в прессе. То есть фанаты всегда неправы, фанаты это хулиганы, это какие-то бандиты, которых нужно арестовывать. Динамо! Динамо! Самое главное для нас это донести правдивую информацию, а не получить там Оскар. Просто Клобановский весь склад провели на культурную программу. Да, у нас вся команда пришла, потому что это команда, это Динамо Киев. Основной посыл это Э, речь от первого лица. Что зараз меня. <свят> Кто финансирует вашу работу? Мы как бы сами являемся спонсорами и организаторами, потому что иначе бы мы свободу не получили. это выплески эмоций, это огонь, это одна из стихий, это, ну, это волшебство. Ну, Файрам, честно скажу, красиво было, когда с Абалони играли. Противники вообще считаю, надо быть побольше. Применение пиротехники запрещено. Например, давайте возьмем матч в Днепропетровске. Билеты на игру сборной Украины значит, космические цели. Естественно, был протест. Люди увидели, что почему мы себя так ведем, почему там горят фаера, почему мы скандируем некоторые вещи, иногда нецензурные. И просто падают как какие-то там девочки и начинают я но... никогда сам не симулировал и не люблю смотреть на это. Мажоры нынешние, которые там постоянно бьют свои мазератти. Да, у них город неплохие игры. Но я, я не вижу той души, того сердца. Самый перший мы играем для вас, для фанатов. А потом идут буревали. Если фанаты идут буревали. Я хоть не был бы фанатик, зарабы надо. То... Мне понравился настрой, который есть у этого фильма. Он заводит ребят, он заставляет быть более патриотичными. Они играют динамоки, они обязаны биться в каждом матче. Что может изменить этот фильм? Он может вообще что-то изменить? Отношения между фанатами и милицией, наверное, это. Те, що говорять наші міліціонери, то що говорять наші, то, що наші а, чиновники, ну для нас це смішно. Ну, рідко, коли можна так сказати, що ми що міліціонери діють неадекватно. Може, воно перевищує якісь повноваження, але відповідно до ситуації, не ну, можна передбачити чітко там кудись нанести удар, коли йде натовп, і коли цей якісь там пропороворушення припиняється. Кожна людина, яку затримали, був суд, і в 90% випадків суди закінчились оправданням тих людей. Все известные телепрограми о фанатах намагаються представити із людей, увлечених футболом, кучку маргіналів, таких полудебілоїдів. дебилоидов. Я считаю, что настоящая болечка не той, которая катает выезда. Если ты едешь з компанії на выезд, то... Це замічає. Особливо коли вириваєшся, жона, діти, робота. І ти говориш, так, ребята, мене меня и Ми зібраємося і неделю у нас нет. нет. Не знаю, готовий я б до такого життя, кидати свої сім'ї, їхати через півкраїни, а інколи через пів Європи, щоб вболівати за любиму команду, це багато стоїть. Отношение к фанатам изменилось? Ну, я к ним всегда хорошо относился, но сейчас еще буду лучше к ним относиться. Я понял, что они очень дорожат своим клубом и очень преданы нам, футболистам. Все правда, все вот здесь вот. Правильно.